И на доброго дня тебе. Сегодня 29 -е. Хочу показать тебе, как 4 дня ревнировал виноград. Вот, дивись, что, что, что получилось. Не бачишь? О. А то мне там один написал, что ваша туманизация до одного места. Вот, дивись, как бы не было туманизации. Чтоб тут было 7,5 градусов в минусе. Тут бы получилось пшик. О. Дивись. Дивись. Да, там есть два куста, такие, які я тебе потім покажу. Их. Но не буду увесь показывать тобі, бо дивись. Вот Диви. тебе туманизация. Так что не слухай нікого, там кто-то -то там. Тобі пишут, я там... бачу этот у комментариях вот тебе и туманизация а если бы не было вот этого водички что можно было спасти вот этот так виноград это не клипа вот. где вот отстреливает где... а вот сейчас я тебе покажу два кущи два кущи какие вымышлены на сто сотки на 100 сотков. Я там показывал тебе. Это анютка. Давай. Давай пришло. Где проснулась почка, да пишел пасыночок, где это. Вот это такие справы. А это Велес. Тоже 100 сотков. Две... Я думаю, я останусь беру из урожая, мать ее так. Но на это кусти готовы для привычки. Так что, Гена, вот такие дела. Все, давай, будь здоров. Вот. Поехал отпочивать.